Я очень рад быть на этом месте, видеть всех вас. И в моей жизни тоже очень много знаменательных событий произошло именно здесь, на этом месте. Ровно 8 лет назад, в ноябре месяце, я первый раз переступил порог этого молитвенного дома, Человеком, который не имел смысла жизни, был с разрушенным здоровьем, с, разрушенной, с разрушенным будущим. Даже сам самостоятельно не мог добраться сюда, меня привезли сюда. И здесь моя жизнь начала кардинально меняться, потому что в мою жизнь пришел Иисус Христос. Аллилуйя! И Господь очень много говорил, делал, в моей жизни, в моем сердце, именно здесь, на этом месте, я около трех лет жил здесь и переживал блаженство человека, живущего в этом доме, в доме Божьем. Аллилуйя! И на сегодняшний день я живу и служу на временно оккупированной территории в Автономной Республике Крым, несу там служение. Вы уже видели в ролике кое-что показывали. У нас сегодня там есть два центра реабилитации, мужской и женский, есть служение в церкви, есть три рукоположенных служителя, еще три человека, они находятся на достижении, на рукоположении. И по милости Божьей несем служение Господу, проповедуем Евангелие Божье этому народу с ну, такими сердцами, как у них есть. Стараемся служить этим людям. И я хотел бы поделиться коротенькой мыслью, которая есть у меня на сердце. Я буду читать из Евангелия от Иоанна, с 19 главы, с 28 стиха. После того Иисус, зная, что уже все совершилось, да сбудется Писание, говорит, жажду. Тут стоял сосуд, полный уксуса. Войны, напоив уксусом губку и наложив на Исоп, поднесли к губам, устам его. Когда же Иисус вкусил уксуса, сказал, совершилось, и, преклонив главу, предал дух. Я думаю, что вы все множество раз читали это место из Священного Писания. Я много раз э, читал его но на днях. Я верю, Господь обратил мое внимание на одну деталь из этого текста. Я думаю, это очень важно для нашей жизни. Иисус, находясь уже на Христе, и мы видим Евангелие, мы видим жизнь Иисуса, о чем Он заботился. Он говорил, да сбудется Писание, и делал что-то. Он очень сильно наблюдал за тем, чтобы воля Божья в его жизни совершалась, и он говорил, я ничего не делаю, не увидев Отца Творящим. Он очень наблюдал за этим, он очень бдил за этим. И вот приходит этот момент, когда в его жизни есть серьезное борение, серьезная трудность. И он однажды попросил за себя и говорит, Господь, если возможно, пусть минует меня чаша сия, но потом исправляется, говорит Господь, ну пусть будет воля Твоя. И вот этот момент, когда он находится уже на кресте, когда его уже унизили, когда его оплевали, когда люди, которые должны как бы были принять его, стояли возле креста и говорили с сомнением, если ты сын Божий, садись со креста, искушая его, издеваясь над ним. Он находился в очень ну, сложном состоянии, он был избит, оплеван, измучен, он терпел боль и как физическую, так и душевную боль. И я никогда не замечал, о чем заботился Иисус, находясь даже на кресте. Я когда пришел к Господу, я был человеком, не имеющим смысла жизни. Просто я не знал, что делать со своей жизнью, как распорядиться, куда ее вложить, кому ее отдать. И однажды в молитве я сказал Богу, Господь, если она тебе нужна, возьми ее и пользуйся ею. Она мне не нужна. И я смотрю в жизнь Иисуса и вижу, в чем заключался смысл его жизни. Смысл его жизни заключался в том, чтобы исполнить всю волю Божью и соблюсти все слово, сказанное Богом о нем. Исследователи Библии, они почитали каким-то образом, ну, исследовали, почитали, что, по-моему, около 28 пророчеств о Иисусе Христе Ветхозаветник сбылись в один день в его казни. И вы знаете эти тексты, я не буду их сейчас напоминать. И Иисус, зная, что уже все совершилось, все слова, Он не думает о том, как Ему плохо, как Ему сойти с этого креста, Он не думает еще о чем-то, как отомстить людям, которые Его предали на эту смерть он думает об одном, как исполнить все Слово Божье, сказанное о нем. И он, зная уже, что вот сейчас этот момент, кульминация, сейчас все закончится, он говорит, дайте мне пить уксуса. Потому что однажды Давид, будучи исполненный Духом Святым, он сказал эти слова в Священном Писании, и Иисус, он был наполненным желанием и смыслом исполнить все, то, что о нем сказал Бог. И он, напившись этого уксуса, в конце концов, сказал, совершилось, предал дух и ушел, и возвратился к отцу. Вы знаете и помните, что говорил после того Давид, когда его напоили, ну, когда он говорил эти пророческие слова, и вы помните, что он говорил в отношении своих врагов. Иисус говорил по-другому, он говорил, «Отче, проси им, Ибо не знает, что делает. И я хотел бы оставить эту мысль для нашего назидания, чтобы мы помнили и понимали и вооружились этой мыслью, что основная задача и смысл всей нашей жизни ⁇ исполнить всю волю Божию. И как апостол Павел сказал когда-то, я веру сохранил, течение совершил, теперь готовится мне венец. Аминь.